Четвер, 16 липня, з робочим візитом, наше місто відвідав депутат Верховної Ради Сергій Глазунов. Першим об'єктом, який відвідав народний депутат разом з міським головою Анатолієм Кузьменко, була друга башня новобудівлі по вулиці Будьоного, де закінчуються ремонтно-оздоблювальні роботи, які виконуються з дотриманням усіх сучасних стандартів. Роботи виконуються в строк, будинок готується до здачі в експлуатацію вже незабаром. Докладніше Сергій Глазунов. Первое, хочу сказать, что я очень рад, что все работы идут в графике, что сбоев никаких нет. Реально к концу сентября подрядная организация готова сдать дом. Готовность дома хорошая. Качество, я считаю, тоже хорошее. Ну, больше всего, я думаю, те люди, которые будут жить в этих квартирах, они качество оценят. Мне нравится. То есть таких проблем или боязни в том, что дом не будет сдан через месяц, у меня нет. Вот в конец сентября я уверен, что сдача дома произойдет и все работы будут закончены. Ну, еще у нас впереди еще много интересных планов. Мы и парк в этом году все-таки, вот я хочу сейчас посмотреть, в каком состоянии идут там работы. Хочется в этом году открыть парк. А в перспективе около 30 гектар площади Є таке бажання зеленіть в місті, зробити паркові зони, дитячі площадки поставить де можна з дітками відпочивати. А і... це ж екологія, тому ми об'язательно цю програму зробимо. в цьому году один парк, а в перспективі около 30 гектарів площадія озеленення. По закінченню огляду новобудівлі Сергій Глазунов завітав до парку, який вже розвивається на колишньому пустирі біля міського суду. Колишній пустир поступово перетворюється у гарне місце для відпочинку жовтоводців мешканців нових районів. Ще одною з приємних подій для жовтоводців, що мешкають у віддалених районах, а саме на веселій Іванівці, стало повне асфальтування 600 метрів дороги по вулиці Чапаєва від траси до магазину. Міський голова разом з Сергієм Глазуновим поспілкувалися з весело-іванівською малечею, оглянули стан нової дороги. А Микола Васильович Нестеренко розповів докладніше про її будівництво. Вважаємо жителі жовтих Вод, На даний момент ми знаходимося на вулиці Чапаєва. которая в этом году был произведен капитальный ремонт. Это связано с тем, что в 2008 году были проведены работы по газификации этой части Веселой Ивановки и было порушено покрытие, асфальтно-бетонное покрытие. В связи с этим было принято решение о восстановлении. Дано было поручение Анатолию Владимировичу Владимировичем Кузьменко о разработке проектно-сметной документации. И управление капитального строительства вы сделало проектно-сметную документацию, мы прошли экспертизу и на основании этого проекта был, он был реализован по восстановлению дорожного покрытия. При поддержке губернатора Вилку Александра Юрьевича, которые были выделены и по инициативе Лазунова Сергея Николаевича, народного депутатам были выделены средства на именно на капитальный ремонт данной данной улицы. Вот на данный момент дорога восстановлена, сделано прекрасное покрытие с, с соблюдением всех требований норм к, к капитальному ремонту дорог, и на данный момент жители этого этой улицы могут пользоваться полной мере этой дорогой, которая ну, на данный момент является, наверное, сплошным покрытием сделана, является очень хорошей, качественной, и я надеюсь, будет долгие годы служить жителям этого района, что позволит им нормально попадать в город и общаться с людьми, встречаться деньги, сколько, в каком количестве и откуда выделены? Программа областной бюджет, бюджет. Значит, на разработку проектно-сметной документации вы выделялись средства с местного бюджета. А на капитальный ремонт, как я говорил, что деньги выделялись с областного бюджета. И... Из государственного бюджета, да. Ну, я говорю, что по инициативе кого, что, то есть да, и, да, да. и губернатора, да, да. и это самое. Значит, э, сметная стоимость была его 500, 6, 580 тысяч. Вот в вот этой суммы мы вложились в, про, это, в, в, в работу. То есть был пержиров, провел тендер, были победители, которые э, выполнили эту работу. Надо дать должность, что действительно подрядчики очень качественно, четко, оперативно сработали, и со всеми, я еще раз подчеркиваю, со всеми выполнением требований, норм, э, к автодорожной техники то есть строительство